Всем привет! Я рада вас приветствовать на нашем канале. Сегодня готовим очень вкусную и быструю запеканку. Такая запеканка станет идеальным ужином. И вот что нам нужно для приготовления. Отваренные до готовности макароны 400 грамм, обжаренные шампиньоны с луком, куриное филе я использовала полкилограмма, также нужно обжарить, соль и перец по вкусу, сливки 100 мл, 2 яйца, а также твердый сыр. Ну что ж, приступим. Итак, берем форму для запекания. Я использую стеклянную. Дно смажьте сливочным маслом, а сверху отправляем отваренные до готовности макароны, любые, какие у вас есть. Высыпаем только половину. Сверху отправляем куриное филе. Куриное филе я нарезала на кусочки и обжарила на растительном масле. При этом добавила соль, перец и специи. Разровняйте. Теперь снова слой макарон. И посыпаем все обжаренными шампиньонами. Я обжарила шампиньоны с луком. Также добавила соль и перец по вкусу. А теперь приготовим заливку. Для этого просто смешиваем сливки, яйца и добавьте соль. Заливаем запеканку. Сверху отправляем пластинки сыра. Можно также натереть сыр на терке. Все ставим в духовку. При температуре 200 градусов я держала 25 минут. Нужно, чтобы заливка пропеклась, а сыр совсем немножко подрумянился. Все, подаем на стол. Отличный быстрый ужин. Главное, вы можете подготовить все ингредиенты, а вечером быстренько приготовить запеканку и свежий ужин на столе. Я уверена, что у вас тоже есть интересный рецепт приготовления запеканки. Пишите его в комментариях, я буду ждать. Что ж, спасибо за просмотр. Хочу еще раз пригласить в гости нашей страницы в TikTok, Instagram, Facebook. Также заходите на наш сайт. Там тоже много интересного и полезного. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк, жмите колокольчик. До встречи!